Два года практически уже скоро я ну как, пишу да, о войне. Военный журналист, в основном тематика военная, поэтому параллельно к своим статьям делала свои фотографии, потому что занимаюсь еще и этим, да, портретами в основном, но репортажные съемки тоже, если какие-то события. Вот. И, соответственно, когда их начала накапливаться, уже какое-то количество подумала, почему бы и нет. Поскольку это такая публицистика, документалистика, в основном это истории, здесь цитаты представлены, но в основном это истории большие, в виде интервью, ну, такого монолога я их скорее делала по итогам. Вот. И подумала, почему бы не сделать из этого выставку. Большинство, точнее здесь все они, это люди мотивированные, во всяком случае, которые здесь представлены. Ну, и интервью я пыталась писать тоже с такими людьми. То есть это не притянутые, скажем так, за уши в армию люди. А если даже их мобилизовали, то это, ну, как, как правило, люди, которые все равно были с какой-то идеей, с какими-то ценностями и так дальше и не отсиживались, где-то там ничего не делая. Вот идея показать этих людей, просто показать, какие у нас, скажем, герои нашего времени. Хотя я не очень люблю все это героизировать очень сильно, но да, но тем не менее это люди, которые в такой острый, острый момент, да, вот они многие там бросили какие-то свои дела, семьи и так дальше, Просто показать этих людей. Портрет, да, почему называется портрет солдата? Потому что здесь не только внешний портрет, а такой, скажем, психологический, да, мотивация, ценности. Многие патриотичные, даже те, которые, может быть, там не были патриотичными до определенного момента, в них что-то взыграло, но, как правило, все равно это семьи, и семьи они защищают семьи. Ну вот основное, что они делают, это земля, как тире понятие, это собственная семья, да, там дети и так дальше. Вот, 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 вот как-то так. Они все достаточно искренними были. Вот то, что можно отметить, когда мы с ними прошли определенный порог стеснения, Достаточно искренние люди, достаточно искренне они рассказывали свои истории. И все их действительно объединяет то, что это люди не инертные, это люди идейные. Вот у каждого своя идея, но тем не менее она... И даже спустя какое-то время там у многих есть разочарование, потому что если в 2014 году они были Скажем, все еще на таком подъеме, что вот сейчас все это мы сделаем, закончится дальше. Пошли, конечно же, масса разочарований, они растут и растут. Но тем не менее, все равно у них э, вот этот стержень какой-то общий, не общий, а в каждом свой, но он так можно сказать, общий он остается. Это люди с определенным все-таки желанием что-то менять и что-то делать, да, там не закрыть глаза на что-то, не опустить руки даже так. Нібито не портрети людей, а самі живі люди стоять. Я не знаю, хто з них живий, а кого вже нема. У мене таке відчуття, що їх погляди пронизують все моє єство. Під час відвідин таких виставок або щось від серця можна сказати, або можна мовчати.